Не дивлячись на про холодно прохолодно на дворі чи холодно, на кладенс завжди гаряче. І це нічне виключення сьогодні до дня конституції та на що тривалих вихідних на усіх нас чекає, як і завжди вражаюче шоу, хедлайнер якого не побоююсь цього слова. Всесвітньо відомий діджей друг. То у нас-то тенденция, кстати, довольно-таки недавно вот появилась, что звезды мирового уровня выступают в Кирилловке, в Запорожской области. Наверняка вы у нас первый раз. Вы знаете, я вас настолько сейчас, э, не то чтобы ну, как бы не, не разочарую, я настолько скажу, что насколько я связан с этим поселком, вы даже не, не можете сказать: во-первых, папа у меня украинец. И в течение 7 лет, 8, э, я постоянно. Здесь был такой пионерский лагерь солнышко. Он здесь был. И в течение 7 лет, практически каждый год, я ездил. Э, у меня папа был директором пионерского лагеря. И я отдыхал в поселке Кирилловка 8 лет подряд, каждое свое детство, да. Так что, на самом деле, я очень связан с этим местом. И я здесь, получается, в девятый раз, наверное, уже за свою жизнь. Вот, потому что все мое детство прошло именно в этом пионерском лагере, в этом поселке. Творчество и политика. Ну, не могу не задать этот вопрос. Насколько они совместимы? Были ли у вас сомнения относительно того, приезжать ли сюда, давать ли здесь выступления? Как вас воспримет публика? Вы знаете, сомнения были, но я всегда говорю лишь о том, что нормальные люди будут существовать, как всегда существовали. А вот там, вот пусть они там что-то поделят, что-то там решат для себя, а мы всегда готовы были и рады видеть друг друга, и всегда будем готовы это делать. А что сегодня будете играть? Будут какие-то новые вещи? Я сегодня буду играть хаос-музыку, клубную различных э -э исполнителей, немецких, голландских, свои какие-то треки сыграю. Так что я думаю, что надеюсь, что публика здесь я уже вижу потрясающая, поэтому э, надеюсь, что я их не разочарую. Как отдыхаете? Отлично отдыхаете. Вообще приехали просто отдохнуть после тяжелой рабочей недели. Отлично, вообще супер! Атмосфера огонь, вообще! Продолжаем! Сегодня утром отмечаем день рождения. А -а -а. Вот, вот он именинник. 27, 28 27. день да. Но, Ирилка, Приехали из Днепра. Ваши передачи, прочитания большие. успехов всего. Спасибо. Приехали специально, чтобы послушать диджея Груба или отметить? Ну, день рождения, да. И мы думаем, да, давайте да. поедем, ну, отметь день рождения, диджея, диджея Груба послушаем. Но, а что именно вот здесь нравится? Дискотека, коктейль. Обстановка, обстановка коктейля, ну, все. люди, там. люди отдыхают, развлекаются. А вы первый раз на Акваде? Нет, нет, постоянно мы здесь. Мы почти, мы, раз в месяц мы здесь, ну, два раза. Самое главное – это позитивного настроения постоянно, вот, любви, э, веры в позитивный и хороший завтрашний день. И мы обязательно с вами будем встречаться как можно больше, чаще на Украине. Я уверен, что это будет только на благо нашей дружбе и нашему вообще движению музыкальному, танцевальному, которое называется «Любовь, счастье и позитив». It's my life.